Здравствуйте и добро пожаловать! В этом видео мы ответим на вопрос, можно ли использовать, например, адаптер на 120 Вт для вашего Samsung Galaxy S25 Ultra. Итак, ответ на вопрос. Да и нет. Нет, потому что, как вы можете видеть на коробке, рекомендуемый адаптер питания будет в диапазоне от 10 до 45 Вт, поэтому я бы придерживался. При покупке этого рекомендованного уровня мощности и этого. И да, потому что он будет работать, но телефон не сможет использовать эту дополнительную мощность, чтобы, например, заряжаться быстрее. Итак, если вам понравилось это видео и считаете его полезным, ставьте лайк, подписывайтесь